По авиабазе Принца Султана в Саудовской Аравии были повреждены сразу 5 американских самолетов-заправщиков. Об этом сообщили источники The Wall Street Journal. По данным издания, боевые машины не были уничтожены, но сейчас находятся на ремонте. Также сообщается, что в результате атаки никто не погиб. Официального подтверждения этой информации нет, как и опровержения. Если данные верны, это увеличивает общее количество поврежденных или уничтоженных заправщиков ВВС США до 7. На днях 2 самолета KC-135 столкнулись на западе Ирака, что привело к крушению одного из них. Погибли все 6 членов экипажа.